Так, здорово, танкомания, танкисты, <coughs> короче, ваше внимание, просто офигенный бой на 705, катанул я его вчера, играл и взводом из Е100, короче, бой получился весьма цикавый, нестандартный и с приятным окончанием, так что всем приятного просмотра, не забываем прожать лайкос, если понравится, подписочку, если очень понравится. Все, приятного перегляду, дивимось. Так, ну тут пока стандарт. Ехать тут пока что больше никуда на ему. Едем в бункер. Может что-нибудь в бункере тут найдем. Так, он кобылка приехала. Кобылка ббшками так не пробьется. Сейчас я трохи это там, я там помацаю, помацаю. И походу пойду дальше. Думал на гуслю его поставить. Думаю гриль пробиваю его оттуда сверху. Ну, значит там везде экраны. Кумыс вообще, короче, сюда не это. И не туда, и не сюда. Ну тут НЛД. -да. НЛД -да хера. Да, ничем кобылку. Но чисто на удачу. Прокны, не прокны. Он не особо подставляется. У нас, короче, вовсю уже есть четвертый сзади катается. Якого я тоже благополучно не бачу. Снарядик исчез, ну понятно. Короче, начало весьма таки стандартное для совка для кривого такого X705, но дальше будет цікаво. О! приїхав дід в NLD. Даже под таким углом и зашел, вже уже радует. Так, я четвертый спекся, благополучно под масочку вошло все конь понял что короче пора ему идти на пастбище походу что нихер ему тут ловить и он решил сваливать Ну їдемо назад, їх там уже, короче, проперла толпа. Феве. Не успеваем. Там Eftanazik буде виглядывать. жопка горы. Отлично, сейчас и с поджогом. Так, ну пока 2500. Ой, ну, ну ладно, 2400. Так, и тут жутко захотелось мне бабаху. Ну, сейчас захочется, еще трошки захочется. Короче, времени на кумыс прикидать не было. Кидал ББшкой, опять же, на удачу в борт, но полетело вскос. Так, хочу ехать. Моя хотят искать бабаха. Так, тут здесь должен еще какие-то хрен стоять, да? Нет? Не, не моя никто. Ну и короче, тут я решил рискнуть. фугас. 817. Но ну, можно было бы, конечно, и больше. Можно было бы его и в ангар, наверное, отправить. Хотя не. Или да. Или да, наверное, можно было. Если бы прокнуло. Тут еще место с багом, где нос задирается. Так, ну едем, что ей, добивать, правильно? Кто-с не попал. 400 получил. Вангар. ангар. Так, теперь надо помахты добыть дида от того червоненького. хрена я на фугасах был, я это затопил, мог бы ему дать в итоге 20 урона и была б беда. Получаем 800. заряжаем кумыс. Так, коричневый какундель там. Соточка союзная. Хочу первой этой вз затоптать. Точно втанчил, так и я хочу дать хорошо. Так, мы будем ехать сейчас? Где-то там этот сникерс наверху на кущах стоит. я кого так нормально так летать. Арта петушарий. Ну, поэтому почти попал, да не попал. Если попал бы, было бы много проще. Но, к сожалению. Так, надо ехать ушатать этого артовода. Потому что будет беда. Оздорин нашелся. Почему он Харкануть все равно успел. Ну, то пофиг. Так, ну что, почти пятак. Есть уже урона. Еще два засрамца осталось. Ну, они, короче, быстрые. Я медленный. Я решил уже никуда не ехать. Я оставлю на этот, на захват базы. Надивимся дальше. Так, сейчас сотка наша будет в ангаре. И все, я остался, я один. Один одинешенький. Против двух Стешек. Сейчас прилетит голова и два уха. Так, тут сразу шифруюсь за сарайчик, чтобы он сверху не смог меня, короче, это коцнуть, ломал мне БК. Наконец-то этот в ангаре остается один типочек у нас, благополучно. Ну и я шотный для його, но естественно для мене. Так, в последний фугас. Ждем, он же должен проехать базу сбивать, правильно? Шифруется, но выбор його невеликий. Остается 10 секунд либо подставляться, либо отправиться в ангар. Итого 5-300 урона и 5 фрагов. И вот это у нас будет майстер. Так, мастеросик. Ой, хороший мастеросик. Ух.